Наблюдение на реке Десне в городе Чернигове на гидрологическом посту проводится с 1884 года. В период с 1884 года по 1992 год минимальным уровнем считался уровень 121 см над нулем поста, который наблюдался в 1891 году. 1992 году этот уровень минимальный снизился до 106 сантиметров над нулем поста. И наблюдался он 2 сентября 1992 года. А уже начиная с 2010 года минимальным уровнем летним считается уровень 94 сантиметра над нулем поста, который наблюдался 27-28 августа 2010 года. В этом году в связи с тем, что было низкое половодье, то есть не пополнялись запасы влаги в почве, было недостаточное количество осадков. И прошлая осень также была сухой. В связи с этим уровни на Десне начали снижаться весной очень быстро. И уже к концу июня уровень у нас составлял 122 сантиметра над миллион поста, что для этого времени очень редкое явление. А сейчас уровень достиг на сегодняшний день, он у нас 92 сантиметра, то есть перекрыт исторический минимум. И мы на данный момент имеем на сегодняшний день новый исторический рекорд, но в дальнейшем уровне будет продолжать снижаться. И каким будет этот рекорд, мы не знаем. Может быть, он опустится до 80 сантиметров. Но могу вас успокоить тем, что Сейчас река перешла полностью на грунтовое питание. И скоро начнутся осенние процессы, начиная с сентября. И с повышением уровня грунтовых вод осенью начнет повышаться уровень в реке Десны. И будем надеяться, что все-таки будут эти осадки, и все восстановится. Река Десна не пересохнет.